Для начала хочу поздравить команду соперников с уверенной победой. Они сегодня сыграли отличную игру, чего я не могу сказать про нас. Они забили много очков с быстрого порыва, хорошо защищались. А мы сегодня пропустили 92 очка. Это непривычная для нас игра. Но я думаю, в следующей игре исправимся. Спасибо. Pozdravljaju komandu Goverla s pobjedom. Oni se časli. bilo luče, traže napadenja kako zaštiti. Moja komanda ne igrala, hroše i rezultat kak jest. Вопрос. Что случилось, что вы сказали после первой четверти, что во второй команды играли на равных? По счету даже видно, 15-17, а первую четверть вы провалили. Это очень комплексный вопрос. Я не умею. Я нет, нет. Я сказал, он забил, Гуверла забила очень много, очень много дальних бросков. Тоже на подбору играли лучше, как мы. Sovodnje je to ne bilo moja, ne bilo naša igra, stoliko je. Vi Vy vyigrali podbor da bi bilo no preigrali igru s Ja ne znaju, nada, nada zdelati analizu, ja ne znaju, po čemu mi vyigrali podbor. Na 15 potjer vaše to ustalosti? Nije, ustalosti.